Вас приветствует информационная служба канала Бтб в студии Виктория Третьяк. Президент Украины Петр Порошенко призвал депутатов с особой ответственностью отнестись к рассмотрению законопроектов, касающихся мирного плана. На совещании с руководителями депутатских фракций и групп глава государства накануне напомнил, что ключевыми элементами его плана являются вопросы особого статуса отдельных районов Донецкой и Луганской областей. Однако с полным соблюдением суверенитета и территориальной целостности Украины. Особый статус имеет четкое определение во времени – три года. Говоря о предложенном им законопроекте об амнистии, президент подчеркнул, что под амнистию не подпадают преступники, которые совершили преступления по статьям Уголовного кодекса за умышленное убийство, терроризм и мародерство. Также Петр Порошенко отметил важность первоочередного рассмотрения согласованного с правительством проекта антикоррупционного закона и других документов, являющихся ключевой позицией по имплементации соглашения об ассоциации с ЕС. На том, что по ассоциации ратифицируется в полном Подчеркиваю, что соглашение об ассоциации ратифицируется в полном объеме. Ни точка, ни запятая, ни одно слово от согласованного, профированного и подписанного мной 27 июня соглашения не меняется. И имплементация соглашения начинается с первой же минуты, потому что соглашение ⁇ это и верховенство права, и свобода слова, и решительные антикоррупционные шаги. Я думаю, что де факто это программа реформ в нашей стране. Верховная Рада сегодня проведет часть пленарного заседания в закрытом режиме при участии президента Украины и начальника Генштаба. На нем заслушают доклад по ситуации в зоне АТО. В полдень пленарное заседание продолжится в открытом режиме. В 13 часов по киевскому времени запланирована одновременная ратификация соглашения об ассоциации Верховной Рады Украины и Европейским парламентом. Накануне Петр Порошенко внес в парламент законопроект о ратификации соглашения между Украиной и Европейским Союзом. Соответствующий документ зарегистрирован в Верховной Раде. Напомним, Украина и ЕС подписали 27 июня в Брюсселе экономическую часть соглашения. Она предусматривает глубокую интеграцию, а также создание всеохватывающей зоны свободной торговли. В среду, 17 сентября, правительство на своем заседании планирует принять решение об имплементации соглашения об ассоциации с Евросоюзом. Об этом заявил премьер-министр Украины Арсений Ценюк в эфире одного из телеканалов. По его словам, Кабинет министров будет выполнять соглашение с первого дня. Президент Украины Петр Порошенко уволил Ирину Веригину с поста, исполняющей обязанности председателя Луганской областной госадминистрации. Об этом говорится в указе президента, опубликованном на сайте главы государства. Напомню, 10 мая этого года исполняющий обязанности президента, председатель Верховной Рады Александр Турчинов назначил исполняющий обязанности председателя Луганской ОГА Ирину Веригину. Чиновники Минобороны Украины, которые не участвуют в боевых действиях, будут переведены на гражданские должности. Об этом сообщил профильный министр Валерий Гелитей на своей странице в Фейсбуке. По его словам, в ведомстве начали административную реформу. Ее цель – повысить обороноспособность государства и нарастить боевой компонент вооруженных сил. Напомним, ранее Гелитей предложил проверять на детекторе лжи руководство Минобороны и Генштаба. Из плена боевиков в Донецке освобождены еще 8 украинских солдат. Об этом сообщил пресс-секретарь президента Святослав Циголко. Напомню, вчера у террористов забрали 73 бойца. Всего за неделю освободили более 200 украинских военнослужащих. Всего боевики на Донбассе удерживают более 800 человек. Еще 408 считаются пропавшими без вести, сообщили в Центре освобождения пленных. Среди них не только военные, но и гражданские лица. Российско-террористические войска продолжают обстреливать позиции украинских военных и активизируют деятельность диверсионно-разведывательных групп. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Концентрация сил противника отмечается в районе Лисичанска и Дебальцева. Российские подразделения перебрасывают в направлении Волновахи. Боевики систематически ведут массированный огонь по местам дислокации украинских войск в районе населенного пункта Счастье. По словам военного эксперта, за прошедшие сутки зафиксировано более 10 продолжительных обстрелов из минометов, ствольной артиллерии и реактивной системы залпового огня «Град». Одновременно российские террористические войска обстреливают гражданские объекты, включая жилые дома. Наиболее критическая ситуация с обстрелом домов мирных жителей наблюдается в Донецке, Счастье и Лисичанске. Пользуясь перемирием, сепаратисты на Донбассе продолжают получать подкрепление и вооружение из России. Об этом заявил верховный командующий Объединенными силами НАТО в Европе генерал Филипп Бридлов. По его словам, террористы наращивают силы, а российские войска продолжают группироваться недалеко от Мариуполя. Несмотря на то, что перемирие помогло сохранить жизни людей, ситуация на востоке Украины скатывается к состоянию замороженного конфликта. Сейчас страны НАТО заняты тем, чтобы не допустить повторения гибридной войны, которая была проведена в Крыму и на Донбассе.

«Мы уже четко знаем, какой сценарий был разыгран в Крыму, и начинаем понимать механизмы, как запускается гибридная война, когда в страну засылают маленьких зеленых человечков без опознавательных знаков. Получается, если такая война начинается, это как бы внутренний конфликт, это не вопрос к НАТО. Этим должно заниматься МВД. Но державы НАТО пришли к мнению, что если в страну член Альянса запустили зеленых человечков и их можно отнести к стране-агрессору, в действие в вступает пятая статья Устава НАТО. Тогда Альянс может задействовать все необходимые средства. Нарушения перемирия на Донбассе фиксируют и представители ОБСЕ. Мониторинговая миссия призывает все стороны соблюдать подписанные в Минске соглашения. Об этом сообщил глава миссии Эртугру Лапакан. Он обратился с требованием обеспечить наблюдателям возможность выполнять свои обязанности после серии инцидентов, в которых жизни участников миссии подверглись серьезной угрозе. Напомню, вечером 14 сентября боевики под Донецком обстреляли из артиллерии группу международных наблюдателей. В Львовской области продолжаются международные военные учения «Быстрый трезубец». В них принимают участие около 1200 солдат из 15 стран мира. Крупнейший военный контингент прислали США – 200 пехотинцев. Они будут отрабатывать совместные действия на случай гипотетической войны двух держав и появления на территории Украины так называемых «зеленых человечков». Во время проведения маневров задействуют более 50 боевых машин. Руководство учений призвало жителей не посещать местность возле Яваривского Полигона и соблюдать правила движения при появлении на дорогах военных автоколон. На протяжении первой фазы учений мы будем отрабатывать слаженную работу штабов по стандартным процедурам НАТО, а также индивидуальную подготовку личного состава и выполнение типичных задач миротворческих операций. Вторая фаза это моделирование сценария проведения миротворческой операции. Более трех тысяч людей погибли, еще свыше восьми тысяч получили ранения в результате боевых действий на Донбассе. Такие данные содержатся в отчете Управления ООН по координации гуманитарных вопросов. Число внутренне перемещенных лиц, покинувших свои дома из-за вооруженного конфликта на востоке страны, выросло до 263 тысяч человек. Более 360 тысяч украинцев уехали в соседние страны, в основном в Россию. Это официальные данные, реальные же цифры намного выше, говорят в ООН. Многие внутренние переселенцы предпочитают не регистрироваться, а статистика по, беженцев, по беженцам включает в себя лишь людей, официально запросивших статус беженца. Кабмин создал госагентство по вопросам восстановления Донбасса. Об этом говорится в соответствующем постановлении правительства. Какие функции и полномочия получит новое ведомство, пока неизвестно. Однако на восстановление региона после боевых действий понадобится как минимум 12 миллиардов гривен. Об этом заявила уполномоченный президента по мирному урегулированию ситуации в Донецкой и Луганской областях Ирина Геращенко. По ее словам, боевики разрушили 21 город и 13 районов Донецкой области, 14 городов и 8 районов Луганской. На их восстановление власти Власть будет искать средства за рубежом. Украинская власть готовит на конец октября или на начало ноября большую донорскую конференцию, в которой уже согласились участвовать наши партнеры из Европейского союза и Соединенных Штатов Америки для привлечения средств на восстановление Донбасса. И уже есть предварительное согласие, что будет привлечено на этой конференции примерно полтора миллиарда евро. Ну и пока на этом все. О том, какие события ожидаются сегодня в Украине и мире, смотрите далее в нашем обзоре. Еще увидимся. До встречи. Украина синхронно с ЕС ратифицирует соглашение об ассоциации. Планируется, что ратификация документа начнется синхронно. В Верховной Раде в 13 часов по киевскому времени, в Европейском парламенте соответственно в 11. Украина и ЕС подписали 27 июня в Брюсселе экономическую часть соглашения об ассоциации, которая предусматривает создание зоны свободной торговли. 100 дней президентства Петра Порошенко, что из обещанного выполнено, а к чему еще предстоит вернуться. Благотворительный вечер, посвященный сбору средств на реабилитацию военнослужащих, которые получили ранение в зоне АТО. На работу на велосипеде эта акция пройдет в рамках Европейской недели мобильности. Специальный докладчик по вопросу о правах внутренне перемещенных лиц Чалок с 16 по 25 сентября посетит Украину. Он оценит положение вынужденных переселенцев в стране и обсудит пути обеспечения их прав. Состоится 69-я сессия Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций. Генассамблея ООН действует с 1945 года и является главным совещательным и представительным органом ООН, состоящий из 193 государств-членов.